Доброго времени суток, друзья и гости канала. Посмотрим расклад. Стучит, гремит, чем сердце успокоится. События ближайших дней. Так, что стучит? Ну, стучит работа. Или вы собираетесь на работу. Здесь еще могут быть плохое настроение или какие-то разногласия с мужчиной или с партнером, или ну, в общем, гремят ваши планы, вы восстанавливаетесь после какого-то горя, после каких-то потерь. Ну, у вас будет все хорошо. Здесь выпадает карта мир, умеренность. Ситуация ваша сложная разрешится, на это нужно время. И чем ваше сердце успокоится. Сердце ваше успокоится. Ну, здесь после каких-то разрушений вы выйдете в королеву пентаклей. Возможно, какой-то период времени захотите закрыться в себе. И у вас начнется новое движение вперед. У вас откроются дороги на работу, на любовь. Какие-то новые начинания могут быть. Благодарю за внимание.